Сегодня было совершено первое богослужение в храме в честь престольного праздника Иверской иконы Пресвятой Богородицы. А так уже год, сегодня ровно год, годовщина, как мы совершаем молебны пред иконой Пресвятой Богородицы в деревянном доме на территории храма. Община за это время уже увеличилась, люди узнали и из местной прессы узнали о храме. Также у храма появился сайт в интернете, тоже который дает информацию о том, что происходит в храме. Местные жители уже просто видят из окон и здесь, на территории храма, будем встречаться по воскресным дням и беседовать о вере и о жизни, о том, что волнует современного человека. У каждого свои какие-то есть проблемы, какие-то свои в жизни радости, какие-то горести. И это уже происходит в храме, несмотря на то, что храм, конечно, еще как здание только вышел на финишную прямую, уже, так сказать, последний остался этап. Собственно, сама звонница с шатром уже подошли под ярус звона, подошли строители кладкой кирпичной. Ну и второй праздник наш сегодня – колокола, изготовленные на Воронежском заводе, были освящены благочинным нашего округа Патрием Георгием Студеновым. Слави ваше Господи, преклоните. Владыка, Божий, Отче, Вседержитель, иже трудным гласом седьмию жрец, идущих пред Киотом святения, ерехонским твердым стенам пасти разрушитеся сотворил Иисус. Благословляются и освящаются компании сия священную благодатью Святого Духа, окропление воды сия священная, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. На этом месте, где строится храм, также не обошлось без того, чтобы по возможностям этот день сделать праздничным. И вот то, что к этому дню изготовили колокола, и мы их сегодня осветили, это, конечно же, такой еще один большой шаг вперед. И вот звук колоколов, который вы сейчас услышали, он, наверное, говорит о себе больше, чем можно говорить вообще о колоколах. Как о том, что, например, сказать, что такое сладкое, говорить человек, который это не знает, невозможно. Вы знаете, как красиво могут звучать колокола. И поскольку вот этот храм Иверской иконы Божией Матери, он несет в себе, его архитектура, она ориентирована и на XIX век, и на XVII век. Поэтому, так сказать, мы предложили и настоятелю, и спонсорам, как бы, так сказать, сделать колокола, подбор колокольный в двух стилях. И в стиле XVII века, то есть вот Федора Моторина, Ивана Моторина, Флоры Терентьева, которые отливали знаменитый ростовский звон. И в стиле XIX века. Это самый первый звон этого храма. Это, как бы при нас сейчас родился еще один, как бы, младенец нашего церковного православного русского колокольного звона.